Друзья, всем привет! Сегодня открыл свой торговый день с определенной целью увеличить свой баланс. И вы сможете наблюдать за всем процессом в реальном времени. Будет без клеек, без монтажа и так далее. Просто сухая торговля по сигналам из моего телеграм-канала. Давайте продемонстрирую, как это все происходит. Я вот выдаю прямо сейчас сигнал, что открываем сделку на повышение. Я жму кнопку выше, вместе со своими подписчиками, примерно в одно время мы заходим сейчас в сделку. И теперь просто дожидаемся конца сделочки, которая у нас закроется через 1 минуту. В нашем случае нам нужно, чтобы уровень закрытия сделки был выше, чем уровень при заходе в сделку. Тем самым мы с вами зафиксируемся и получим прибыль $92, потому что 92% выплата в данный момент на данной валютной паре. Евро, швейцарский франк. Да, ребят, вот таким простым способом все происходит у нас. И вы присоединиться можете к нам прямо сегодня. Будем увеличивать наши капиталы вообще без каких-либо проблем. Я выдаю доступ сейчас абсолютно бесплатно в свой телеграм-канал. Для этого нужно всего лишь зайти ко мне в личное сообщение и написать мне слово «сигнал». И все, ребята, и мы начнем торговать прямо сегодня. Поэтому, ребят, кто давно хотел начать заниматься трейдингом, сейчас отличная возможность. Также вот в вип-канале вы видите, можно увидеть стратегии, в которых можно будет успешно торговать. Вот, ребят, так они выглядят. Ссылки, естественно, скрыты, чтобы сейчас вы просто впустую на них не перешли. Поэтому, ребята, успевайте, и вот будем так успешно торговать, закрывать наши сделочки на $192 без каких-либо проблем.